П'ятом анонсована прес конференція Щойно завершився матч Олександрія Чорномолець і враження з багачим коментарем ділиться головний тренер команди Олександр, Олександр Олександрович Бах. Будь ласка. Ну, Можу сказати, що что... ми раді, що ми заробили, зіграли три часа на ноль. Ми грали з перших на результат. Отдали команде соперника пространство и, скажу так, то, что мы с ребятами договаривались, чуть не, не разобрались мы в перемещениях в обороне, но в контратаке были моменты, которые мы, которые мы отрабатывали и хотели реализовать. В целом, я считаю, что мы справились с этой задачей. И то, что Александрия играет дома, мы понимали, что будет атаковать но будут у них зоны свободные потом в обороне. Этим мы хотели воспользоваться. Ну, я, рад, я рад, что ребята выдержали по такой сложной погоде. Здесь действительно было жарко. Ребята выдержали и в конце даже, можно так сказать, фортуна была на нашей стороне и были, если чуть поудачливее или поопытнее, в конце игры могли и заслужить на голе, или, по крайней мере, если пробили по воротам, они начали в штрафной баловаться по крайней мере, было бы очень опасно. Дякую. Ваше запитание, Шалон Я вот слышал, я слышал, вы так несколько раз говорили, когда была атака местной команды по левому флангу, вы дважды, по крайней мере, кричали, Диагональ", я имею в виду передачу направо. И они команды не выполняли. Может. И когда мы были с мячом? Да, когда вы были с мячом, это вы были... кричали диагонали, а зато не слушают тренера, отдал, тут же упал, потом штрафной. И две, две идентичные ситуации что они слабо управляются. Ну я не могу сказать, что они не слушают тренера, просто это, была, это был момент на ну, 88 минуте, если я правильно помню момент, это был момент у Димы Да. И он, ну, и да, да и он сказал, он просто говорит, я я видел, я просто не смог подработать себе правильно мяч. В целом, если бы он бы сработал, так как мы договаривались, и я же говорю еще раз, мы эти моменты обсуждали. Выход в диагональ, то... Ну, там как раз и просился две диагонали, да, да, очень да. четко. Да. ну, я как бы не могу по, по этому предъявить претензии. Понимаю, что много сил У -у -у. оставил и тот же Дима Немчанинов, И где-то в этой ситуации он перестраховался, он хотел сыграть через, через ближний. А через кто была игра все. Ну, я, я скажу, мы просмотрели игры, команда, мы настраивались на то, что будет немного футбола, но будет много борьбы. Мы знаем, что эта команда играет, э, ну, как минимум два года этим составом сыграны ребята, опытные ребята, и что ну, отдать им должно очень много борьбы, именно подборов они выиграют. В этом компоненте нам надо прибавлять и будем разбирать игру, смотреть. Считаю, что Для нас сейчас то, что мы сыграли на результат, это, наверное, во главу скажем, діластя, як в перспективі Одеський Чорномор'я буде розвиватися. І потяг місцевої влади. Ну, у нас все все тащить на собі ото наш президент і и... я не могу знать, там кто-то помогает или не помогает, но у нас э, никаких нету задолженностей. Мы понимаем, встречаемся, понимаем, что у нас будет только один, наигрывать эту молодежь и да. создавать коллектив. Это, конечно, нелегко, это не просто, вы сами знаете, с какими проблемами мы столкнулись, что практически весь состав ушел и вчерашние дублеры играют сегодня в премьер-лиге. Ну, ребята растут, мы на них рассчитываем, мы очень надеемся, что они будут прибавлять и Будут зарабатывать и радовать своих зрителей, болельщиков. А частка вашего жития повязана была с заводом после если это изменилось? Я скажу, я приятно удивлен. Мы приехали здесь, раньше был просто один стадионник, а сейчас расстроились. Много полей, видно, что развивается и клуб. И я считаю, что это очень положительно, что в Украине появилась не просто футбольный клуб, а целая инфраструктура. Поэтому я с хорошими впечатлениями. Приезжал сюда и, и что немаловажно, уезжал отсюда. Для нас это все-таки было важнее. Поэтому я приехал, я даже, э, находясь в гостинице, пошел, посмотрел, где мы жили тогда, в этих в квартирах, там, дом, даже гаштет, я смотрю, еще там есть кафе, как осталось до сих пор. Ну, приятно, приятно. Был вчера я тоже на э, игре дублирующих составов. Хочу отметить, что второй стадион, да или как он, резервный стадион, тоже очень хорошего уровня, и все делается для того, чтобы команда была, поэтому только хорошее впечатление. Саша, Я, ты делал. же от нас ушел.